Я всегда просыпаюсь за минуту до будильника. Это привычка в 7 часов. Но сегодня я проснулась в 4 часа 17 минут. Тишина. Я уже хотела снова уснуть, но раздался один четкий стук в дверь. Не звонок. Просто один глухой стук. Я живу на 9 этаже. И даже не слышала, чтобы лифт работал. Я пошла к двери, не включая свет. Глянула в глазок. Никого. Только когда я отвернулась, услышала, как в глазок дунули воздухом, тихо. Я вздрогнула. Пригнулась, прильнула к щели снизу. И увидела, как чья-то рука лежит с обратной стороны. Просто лежит на полу, неподвижная. Я поползла назад и услышала, как кто-то шепчет прямо в замочную скважину. 4 часа 17 минут. Твоя очередь смотреть. Я замерла. Через минуту пришло СМС. От неизвестного номера, ты не посмотрела. Теперь я посмотрю за тебя. Я обернулась. А в зеркале глаз в моем отражении моргнул позже, чем я. Продолжение в Telegram. Смотри видео с камеры.